На конкурс дети читают стихи. Бузмакова Валерия, Юлия Друнина, Зинка. Памяти однополчанки, героя Советского Союза Зине Самсоновой. Мы легли у разбитой ели, ждем, когда же начнет светлеть. Под шинелью в твоем теплее, на продрожь сырой земле. Знаешь, Юлька, я против грусти, но сегодня она не в счет. Где-то в яблочном захолустье, мама, мамка моя живет. У тебя есть друзья любимые, у меня пшена одна. Пахнет хате квашневым дымом, за порогом бурлит весна. Старый, кажется, каждый кустик беспокойную дочку ждет. Знаешь, Юлька, я против грусти. Отогрелись мы еле-еле, вдруг нежданный приказ вперед. И снова в сырой шинели светлокосый солдат идет. С каждым днем становилось все горше, шли без митингов и знамен. В окружении попал подошву наш потрепанный батальон. Зинка нас повела в атаку. Мы прошли по черной ржи, по воронкам и буеракам через смертные рубежи. Мы не ждали посмертной славы, мы со славой хотели жить. Почему же в кровавых винтах светлокосый солдат лежит? Ее тело своей шинели я укрыла, зубы жав. Белорусские песни напели о рязанских глухих садах. Знаешь, Динка, я против грусти, но сегодня она не в счет. Где-то в яблочном захолустье мама, мамка твоя живет. Пахнет, у меня есть друзья, любимый, у нее ты была одна. Пахнет хате квашню и дымом, за порогом бурлит весна. И старушка в цветастом платье, без бога, у иконы свечу зажгла. Я не знаю, как написать ей, чтобы тебя...